Все сложил я еле-еле. Тут герои прилетели. В раздевалке закружили, меня с лестницы свалили. В раздевалке залетали, снова вещи разбросали. Им легко, им уходить, мне ж порядок наводить. Трудом костюмы поднимаю, падаю и все роняю. Хватит тяжести таскать, надо что-то предпринять. Я прибор с доски снимаю, вещи все вверх поднимаю. Как в планшете все сдвигаю, так костюмы собираю. Все собрал и все поставил, по местам я все расставил. На экране все сложилось и в кабинках разложилось. Вот герои все примчали и костюмы надевали. Чтоб к порядку приучить, надо мне их проучить. Им одежду поменял и героев разыграл. Чтоб посмешищем не быть, вещи нужно все сложить. Если нету бардака, вещи я верну вам, да. Носите и не бросайте. Вау, сколько вкусностей вокруг! Возжелал пломбир я вдруг. Нет, пломбира не желаю. Я в игру сейчас сыграю. Вот монетку опущу, зайца синего стащу. Кнопки шустро нажимаю, зайца с кучи вынимаю. Зайца я не смог достать. Может, мне пломбира взять? Нет, в зайцах я души не чаю. Вот монету в щель толкаю. Вот так робот, вот хилёк. Зайца тянет кое-как. Все монеты вбросил я. Нету зайца у меня. Эй, малыш, ты не грусти. Этот цент ты в ход пусти. В автомат мой цент упал. Снова зайца не достал. Ни пломбира, ни игрушки. Пойду плакать я в подушке. Хитрость знаю я одну. Зайца я сейчас возьму. Эй, малыш, не смей реветь. С зайцем веселей сидеть. Нет, не буду я грустить. С зайцем буду я дружить. Дружи, чудо! Что бы мне тут посмотреть? На кого тут поглазеть? Папа хлам в гараж собрал, но приставку потерял. Может, время скоротать и в нее мне поиграть? Телек я ее втыкаю, с игрой картридж загружаю. Кнопку жму, экран очнулся. Мир игры я окунулся. Луч в глаза мне шибанул и в игру меня втянул. Только я тут очутился, за мной Пакмен устремился. Я играть так не привык, забежал я тут в тупик. Где же львенок-то пропал? Ой, он в свою игру попал. Только джойстик в руки взял, я за львом в игру попал. Желтый круглый, ты злодей! Отпусти ты льва скорей! От льва он отвязался, но теперь за мной погнался! Чтобы друга мне вернуть, надо в Пакмена швырнуть! Шарик в Пакмена попал, кубик с Пакмена отпал! Дружно шарики швыряем, Пакмена мы разрушаем! Шаров град в него свалился! Пакмен сразу развалился! Пакмена мы победили! И в реальность мы отбыли! Этим днем я не скучаю! Камни блинчиком пускаю! Раз, два, три, четыре, пять! На рекорд иду опять! Кто же мой рекорд побил? Супер блинчик я пустил! Дам урок тебе сейчас! Камень прыгнет много раз! Мой бросок кто погубил? Камень взял и утащил! Львенок, будешь ты пускать, я же буду наблюдать! Крабик их клешней хватает и на дно себе таскает! Под водой он строит дом, мы ему сейчас подмагнем! Весь мы берег обойдем, камней кучу наберем! Камни к морю притаскали, все их в море запускали!
Как я рад! Как я рад! Начался тут камнепад! Вот трубу сейчас достану! Как на дне там крабы гляну! Краб-то наш, он молодец! Смастерил не дом, дворец! Класс, Домина! Дома у меня народ! Хомяков семья живет! Я пою их и кормлю, потому что их люблю! Только что была еда, но вдруг пусто. Вот тогда! Что случилось? Я не знаю. Корм я снова насыпаю. Сестренка, следи за ними. Корм насыпал. Ухожу. Хорошо, я здесь слежу. Чудеса случились тут. Дети хомячков бегут. Забегай, братец, скорей. Посмотри ты на зверей. Дети, братцы, испугались и гурьбою в дом помчались. Слишком толстые вы стали, домик свой вы разломали. Где же вам теперь всем жить? Знаю, что им надо предложить. Куклы дом освобождают, хомяки в дом заезжают. Вот вам дружная семья, дом в подарок от меня. С клетки, хомки, выбегайте, дом скорее обживайте. Можете вы не стесняться, проживанием наслаждаться. Дружно в домике живите, ночью слишком не шумите. Пол и стены не грызите, если надо что, просите. С новосельем! Пока-пока! Солнце светит, море плещет, мы из банки колы хлещем. Лимонад я весь глотнул, в море банку зашвырнул. Кто на дне мне спать мешает? Мусор в море кто швыряет? Наш корабль поднимают или волны нас качают? Вдруг водица забурлила, чудище пред нами всплыло. Что нам делать? Как нам быть? Будем крабов мы кормить. Засорили вы все дно, быть вам с нами суждено. Надо нам просить прощенье, чудищу дать угощенье. Мы прощенье очень просим, колбасу мы в дар приносим. А еще сосиску, ножку, чудище съешь на дорожку. Все запасы мы бросали, монстр ел, а мы устали. Монстр ел, как бегемот, ему все залезло в рот. Монстр наелся, улыбнулся, брызнул в нас и окунулся. Ура! Он вернул нос кораблю. Зайчик в волны фрукт бросает, монстр-щенок за ним ныряет. Мусор в море не бросайте, вы природу охраняйте. Кубик Рубика кручу. Все цвета сложить хочу! Кубик Рубика взлетает. Пчел гнездо на пол сбивает. Злые пчелы вылетают. Ой, меня сейчас покусают. Куда львенок так бежит? А за ним рой пчел летит. Надо сыну помогать и от роя пчел спасать. Здоровье сына, вот вопрос. Нужен твой мне пылесос. Сына с роем догоняю, пылесос пчел забираю. Хорошо бежит сынок, пусть промчит еще кружок. Гнездо на ветку возвращаю, пчел обратно выпускаю. Пчелы, в улей залетайте, львенка больше не кусайте. Все готовы? К черте встали! Старт даю! Все побежали! Что за новый чемпион? Быстро всех обходит он! Убегал со всех я сил, и вот в гонке победил. Я за приз благодарю, пчелам я его дарю. Мага-книжку открываю, волшебство я изучаю. Я костюмчик постирала и на вешалку убрала. Колдовать начну с нуля. Вместо птицы кастрюля. Силу мага собираю и в кастрюлю запускаю. Луч окном был отражен и костюм был оживлен. Спрыгнул с вешалки костюм и во двор он дреманул. Бросился костюм бежать, не могу его догнать. И
куда костюм мой слился? Он как будто испарился. Головой буду вертеть, чтоб вокруг все рассмотреть. А костюм-то мой хитрец, удирает мой беглец. И куда же он собрался? У витрины вдруг остался. И зачем же так бежать, чтоб цветочки раздавать? Нет, не будет наказания. Я устрою вам свидание. Сестра, платье надевай и с костюмом погуляй. Сестра платье нацепила и костюмчик удивила. Тихо, трактор мой урчит. Скутер мой как ветер мчит. Давай, дед, устроим спор. Ездит кто как метеор. Не видать тебе медаль, когда в пол вдавлю педаль. Вот зеленый свет мигнул, я как пуля стартанул. Суперскорость я врубаю, легко львенка обгоняю. Этого не может быть, трактор как ракета мчит. Суперскорость отключил, а я суперплан родил. Что на это скажешь, дед? Обгоню твой драндулет. Быстро ездить я люблю, твою тачку обгоню. Свет мигнул, заезд начался. Трактор сзади потерялся. Что такое? Он опять? Трактор начал обгонять. Трактор снова не догнал. Эту гонку проиграл. Нужен, деда, твой ответ. В чем у трактора секрет? Посмотри на тайну. Вот так хитрость, вот верняк. Скоростной внутри хомяк. Хомяку сыр опустил, суперскорость он развил.